Здравствуйте, добрый вечер. Мы сегодня проводим осмотр данного пациента. Мы проводим осмотр определения голосовые дрожания, перкуссия легкие, аускультация легкие и пальпация верхушечного толчка, аускультация сердца, определение сосудистого пучка сердца и перкуссия печени. Мы сначала проводим определение голосовых дрожаний. Голосовые дрожания проводятся так. Оно проводится по вертикальной линии, среднеключичная линия, окологрудинная линия и подмышечная линия спереди. А сзади, возьмите, пожалуйста, сзади оно проводится межпозвоночная линия и подлопаточная линия. Возьмите, пожалуйста. Мы прикладываем ладонью по вертикальной линии и пациенту скажем, чтобы сказал 33. 33. Громко. 33. 33. 33. Поднимайте, пожалуйста, руки. Подмышечная линия, верхняя подмышечная линия, средняя подмышечная линия и задняя подмышечная линия. Мы поставим руку так, чтобы всех сразу держать. 33. 33. 33. 33. Все, поворачиваем назад, спину ко мне. Для того, чтобы хорошо определить голосовые дрожания межпозвоночной линии, нам надо, чтобы пациент руку скрячивал. Скрячивайте руку, пожалуйста. Нет. Да, вот. Немножко вперед. 33. 33. 33. 33. Мы проводили определение голосовых дрожания. Перкуссия легкие. Перкуссия легкие проводится по 9 парасимметричные точки. Перкуссию легкие с передней поверхности мы начинаем со второго межреберья. И на надключичной ямка надключиться по среднеключичной линии. Третья точка — это у нас подключичная ямка, подключичная по среднеключичной линии. С левой стороны мы перкутировали до второго межреберья и третьего ребра, а с правой стороны мы перкутируем до нижнего угла легких. Перкутировали. Четвертая, пятая точка перкутируется в подмышечном области по средней подмышечной линии. Поднимайте, пожалуйста, руки. Четвертое, пятое межреберье. Четвертая точка, пятое межреберье. Опускаемся на 2 ребра, и пятая точка — это седьмая межреберье. Поворачиваем спиной ко мне. Задней поверхности мы начинаем перкутировать с центра лопаточной ямки.
Для того, чтобы хорошо перкутировать лопаточное пространство, для этого мы просим пациента, чтобы скрещивал свои руки. Скрещивайте, пожалуйста, свои руки. Угу. Мы перкутируем лопаточные области, верхние, на уровне верхнего лопатки. И нижние области на уровне нижнего лопатки. Нижнего отпустите руки, пожалуйста. И угол лопатки. Аускультация легких. Аускультация легких или выслушивание легких. Аускультация легких тоже проводится по 9 симметричные точки по вертикальной линии. Аускультация легких мы проводим, начинаем со второго межреберья. Спокойно вдох и выдох. Надо включиться по средней ключичной линии. Аускультацию мы выслушиваем не менее 2 дыхательного цикла под ключичной линией. И подмышечные области мы выслушиваем 5-й межреберье. Средняя подмышечная линия. 7-й межреберье. И задней поверхности мы выслушиваем со остистого отростка 7-го шейного позвонка. Для того, чтобы хорошо выслушивать, мы просим пациента, чтобы скрещивал руки. Скрещивайте руки, пожалуйста. Межлопаточная область на уровне верхний угол лопатки. Справа и слева. Межлопаточные области на уровне нижний угол лопатки. Справа и слева. И на угол лопаток. Углы лопатки. Слушай. Мы провели аускультацию легких. Аускультация верхушного толчка. При осмотре верхушный толчок, если не выявляется, то мы пальпируем от передней аксиллярной линии слева. Руки на пояс, пожалуйста. Пальпируем, прижимаем ладонью и постепенно смешиваем к центру груди и находим, где находится верхушный толчок, и указываем пальцами перпендикулярно указываем, где находится верхушный толчок. Верхушный толчок, оно находится на 1,5 сантиметра внутри от левого средняя ключичная линия
среднеключичная линия. На пятое межреберье. Верхушный толчок невысокая, и площадь имеет на 1 квадратный сантиметр. Определение ширина сосудистого пучка определяется к второму межреберью. Начинаем с второго межреберья. Левый, правый. И руку уложим вертикально до линии притупности. Слева. Ширина сосудистого пучка в норме составляет 5-6 сантиметров. Аускультация сердца. Аускультация сердца. 5 основные точки аускультации сердца. Первая — это верхушка сердца, митральная клапан. Справа это артальная, во второго межреберья. Слева тоже во второе межреберье от грудины легочная. Четвертая точка — это на основная мочевидная отростка. Это трехстволчатая или трикуспитальная. Пятая точка — это точка Боткина-Эрба в третьем межреберье.